Всем здравствуйте! Давайте разберемся, каким образом к уже существующему аудиофайлу можно добавить звуковой эффект и сохранить измененный файл. Ну что ж, давайте на рабочую площадку загрузим имеющийся у нас с прошлого урока в запасе файл. Открыть существующий файл. По проводнику проходим в документах. В документах у нас есть папка «Созданное задание». И открываем, вот он, сверчок у нас звучит. Открыли, хорошо. На рабочую площадку полностью загрузилось графическое изображение аудиофайла. Хорошо. Для того, чтобы накладывать различные эффекты, нужно выделить файл. Каким образом? Мы устанавливаем курсор на графическое изображение звукового файла, нажимаем левую клавишу мыши и вот так вот выделяем протягиванием. Видите? Хорошо. Мы сейчас выделили фрагмент, чтобы было с чем сравнивать, как звучал до наложения эффекта и после. Хорошо. Итак, значит, мы с вами были на вкладке «Главное», а сейчас переключились на вкладку «Эффекты». Среди эффектов самый яркий – это реверберация. Это как раз-таки создание эффекта эхо, присутствие в большой объемной комнате. Включили эффект реверберации. Так, хорошо. Дальше. Изменили расположение движков и прослушали. Хорошо. Нас все устраивает. На второй, значит, вкладке у нас, видите, можно изменять размеры комнаты. Так, дальше щелкаем ОК. Угу. И теперь перекрутим в самое начало файл и включим. Если снять выделение, перекрутить на самое начало файл и воспроизвести. Очень ярко слышно различие между фрагментом файла, на который мы наложили эффект реверберации, на который не наложили. Очень важно уметь использование вот такую функцию редактировать, отменить реверберация. Вот обратите внимание, как меняется графическое отображение звукового файла. Редактировать, повторить. Видите, меняется. Редактировать, отменить. Соответственно, звучание тоже меняется. То есть, если вы использовали какой-то эффект или сделали какое-то действие, и потом поняли, что оно было лишним, всегда можно выполнить команду редактировать, отменить или редактировать, повторить. Хорошо. Итак, значит, мы отменили реверберацию для части аудиофайла, и сейчас мы весь файл выделили полностью. И давайте на весь файл переходим на вкладку «Эффекты» и реверберация. Вот. Наложить. ОК. Так, прокручиваем в самое начало и запускаем. Хорошо. Обратите внимание, что на вкладке эффектов очень много. Видите, вот популярные есть. Обратите внимание. То есть есть где развернуться, есть как провести эксперимент. Но это чуть позже попробуйте. Итак, мы на имеющийся у нас аудиофайл наложили эффект реверберации звуковой, а теперь нужно сохранить полученный нами измененный файл. Файл, дальше, сохранить как. Он предлагает ту же папку, откуда мы открывали файл, хорошо, и к имеющемуся имени мы добавляем, установили курсор, добавляем слово «новый» и сохранить. Здесь, да, ничего не меняем, ОК. Все, сохранение произошло. Теперь, если мы зайдем через меню «Открыть существующий файл», мы видим, что у нас уже есть два файла. Вот исходник мы загрузили, вот он. Запускаем. Хорошо. Открываем существующий файл, открываем новый. Да. Так, то есть мы открыли два подряд. Ну, один можно закрыть, вот здесь вот, не сохранять. Хорошо. Вот у нас перемещаемся мы между файлами, видите, вот на вкладках. Итак, и запустили. Хорошо. Итак, на данном примере мы с вами разобрали, как можно открыть в данной программе существующий аудиофайл, наложить один из эффектов и сохранить видоизмененный файл. У вас тоже все получится, вы молодцы и умницы.